Смерть стучит трижды. Я никогда не забуду тот день, когда не стало моего отца. В то утро, когда мне сообщили о его смерти, мы как раз собирались ехать в Мамадыш, к родителям. Наш сын Богдан все каникулы проводил у бабушки с дедушкой. Там частный дом, природа и любимый дед, с которым всегда так интересно. В тот раз мы забрали Богдана домой, буквально на неделю, так как нужно было поставить прививку, а когда все было уже сделано, мы собрали сына обратно. Была еще только середина летних каникул. Суббота. Муж ушел на дежурство в пожарную часть. Я с детьми осталась дома. Собранные сумки стояли в прихожей. Утром воскресенья, когда муж вернется с работы, мы планировали сразу же поехать к моим родителям, оставить им Богдана и вернуться, так как в понедельник нам нужно было выходить на работу. Перед сном мы с детьми, как обычно, почитали, и когда вся эта беготня в виде жажды, запора и прочей напасти, которая нападает на детей, как только приходит пора засыпать, закончилась, и они наконец-то уснули, я тихонечко вышла на кухню. Время было около 23 часов. Я решила попить чай в тишине. Мамы меня поймут. Долгожданная свобода, когда тебя никто не дергает ежесекундно. И не нужно без конца срываться с места, чтобы уладить ссору между отпрысками. Завязывать шнурки, достать что-нибудь с верхних полок шкафа, ну и все такое. Я подошла к плите, чтобы разогреть чай, и тут раздался стук. В кухонное окно постучали громко так и четко 3 раза, но не так, как ветка дерева или, допустим, птичка клювом, а как костяшками пальцев. В этом не было бы ничего удивительного, если бы не одно «но». Мы жили на 5-м этаже. Я застыла с чайником в руках. Потом подошла к окну и взглянула, прекрасно понимая, что стучать на такой высоте никто не мог, но и будучи в полной уверенности, что мне не показалось, я совершенно отчетливо слышала этот стук. И тут вдруг я вспомнила, как читала рассказы о том, что таким образом человека о чем-то предупреждают. А еще моя бабуля говорила, что это к смерти кого-то близкого. Мне стало не по себе. Чтобы успокоиться, я подошла к икону и прочла несколько кратких молитв. Вроде бы страх отступил. Однако внутреннее беспокойство не отпускало меня. Я подумала о маме. Она 1,5 года назад перенесла 2 сложные операции по удалению опухоли головного мозга. После операции папа заново учил маму говорить и ходить, словно ребенка, делал ей массаж и гимнастику. К тому же на нем были все домашние заботы по уборке и готовке еды. Папа и пироги пек, и манты стрепал. Почему-то я испугалась за маму. Не о ней ли хочет сказать мне вестник? С тяжелыми мыслями я легла спать. Утром я встала рано, привела себя в порядок, разбудила детей, мы позавтракали и сели ждать возвращения мужа с работы. Настроение было чемоданное, ночные тревоги отступили, как вдруг раздался звонок. Звонил мой братишка, они с женой живут на севере, но тогда были в отпуске и приехали к родителям. Как раз через пару дней у них были билеты в обратный путь. Я с веселым настроением взяла трубку. «Привет!» – услышала я. «Привет!» – радостно ответила я. «Мы уже готовы, скоро выезжаем». «Сядь!» – ответил мне братишка. А я до сих пор ничего не понимала. Пыталась все перевести в шутку и что-то болтала. Но братишка резким голосом повторил свой приказ. Он, видимо, боялся, что я могу потерять сознание, ведь у меня больное сердце. У меня внутри все похолодело. Я села на диван. «Ты села?» «Да». «Папа умер». Я не закричала, не заплакала, не упала в обморок. Меня охватил некий ступор, но при этом я сохраняла полную ясность сознания. Мысли в голове вдруг стали четкими, твердыми и звонкими. Я словно раздвоилась и смотрела на себя, сейчас со стороны, говоря той, что сидит на диване. «Эй, ты слышишь? У тебя отец умер. Что ты сидишь, как мертвая?»
«А я и есть мертвая», — ответила я той, что стояла напротив меня. Я задала братишке еще несколько вопросов, совершенно спокойным и каменным тоном, но ему некогда было вдаваться в подробности, он и сам их не знал. Сейчас ему нужно было ехать на берег реки, где лежало тело отца. Он умер на рассвете в 7 часов утра на рыбалке. Вот и все, что на данный момент братишка мог мне сообщить. Положив трубку, я тем же спокойным тоном сказала детям: «Ребята, разбирайте свои вещи, наш дедушка умер». После чего встала, подошла к иконостасу и, опустившись на колени, вознесла к Богу свою молитву, моля о душе моего милого, дорогого папы. Мой папа, он был для меня целым миром, жизнью, светом, моим идеалом, моим лучшим другом. И вот он ушел. Как же так? Как я без тебя теперь тут, папа? Когда приехал муж, мы тут же выехали к родителям. Всю дорогу я читала молитву. Мне хотелось быть таким образом рядом с папой, помочь его душе перейти в тот мир. Ведь ему сейчас страшно, и я должна быть ему поддержкой. В нашей семье некому больше сделать это сейчас. Я не могла плакать очень долгое время, даже на похоронах. Со стороны люди, наверное, смотрели и считали меня бессердечной дочерью. Они ведь не знали, что я тоже мертва, а мертвые не плачут. Теперь я узнала, что такое горе. Когда ты можешь плакать, еще не горе истинное, а горе то, когда ты каменеешь по-настоящему. Ты умираешь сам вместе с родным человеком, хотя и продолжаешь внешне дышать, двигаться и говорить. Прошло 2 года, но боль не утихает. Слава Богу, что теперь я хотя бы научилась плакать. Иногда от этого становится легче. А еще теперь я точно знаю, что означает 3-кратный стук в окно. И это не бабушкины сказки.